До виходу на сцену готовий наступний претендент на місце у Бенді. А де Андрій бойко? Хлопець вирішив уникнути допиту у Віри і відправив до неї маму. Я Андрія ще не бачила. Розкажіть, він подобається девочкам? Він вообще жінський серцеєд. В соцсетях його просто забрасують тисячами повідомлень. Іноді даже мне приходится на них отвечать. Мне не терпится уже Андрей на тебя посмотреть. Иди и рви, рычаг уже побыстрее. Рай! Это вы мне об этом парне рассказывали? Именно о нем. А сколько ему лет? Одиннадцать. Андрей Бойко, ему 11 лет, город Вишневая Киевской области. Ты приехал один? Да, нет, я приехал. Когда со... или нет? Я со своей мамой приехал. И у меня есть там учитель, который меня учит, и я с ним приехал. Мне интересно, девушки, у вас сработал материнский инстинкт? Сработало все. Это одаренный ребенок за наше будущее. Мы можем быть спокойны. Вот побольше бы таких детей и... Спасибо! Мне понравился голос, тембр, понравился. Во-первых, это музон. Он он чудесный. Не, ну было артистично, это главное. Было артистично, Было артистично, был согласен, артистично. Да. То есть по голосу никаких претензий нет, да? Прямо все отлично. Нет, дай бог, хороший, чтобы, он, хороший, дай бог чтобы он остался хороший, таким. Хороший голос, голос. Есть шанс, что голос сломается и принципиально вообще будет другой... Я... Да, вот когда у меня ломался, я пел фальцетом, фальцетом, все время пел фальцетом. Но да. у тебя до сих пор ломается голос. Нет, вот. нет, все еще придет, ты еще запоешь нормально. Мы обязательно, когда у него начнет ломаться голос... Мы проследим за этим, потому что я все равно вижу его в будущем на сцене. Это все здорово, но, насколько я понимаю, в таком возрасте нужны там разрешительные письма на участие. И, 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 ну, и, это слишком маленький участник для нашего проекта. Константин, ваш вердикт. Ты в школе учишься или... Конечно, учусь в школе. Или уже окончил? Нет, я не окончил школу. Я до сих пор учусь, отличник. Отличник? Мой хороший. Какой вот. тал Талантливый человек, талантливый во, во всем. А в каком ты классе? В шестом. Вот у нас ведь простые правила здесь, собственно, да? Которые, тем не менее, очень часто остаются непонятыми нашими участниками. Вот... Нужно просто вот так, как ты вышел, спеть какую-то нетривиальную песню, спеть ее артистично, мощно, пульнуть, что называется, из всех орудий. Не кривляться, не, не, не валять дурака здесь. Все то, что ты сделал, должно быть примером для более взрослых. То, что у тебя будет ломаться и меняться голос, это совершенно очевидно и понятно, но, но мозги-то у тебя ломаться не будут, и вкус, да? Поэтому я совершенно уверен, что ты и другим голосом, допустим, более низким, будешь петь так, как нужно, и будешь петь то, что нужно. Тебе нужно закончить школу, и после того, как ты закончишь школу, прийти ко мне. Может быть, мы с тобой что-нибудь и придумаем вдвоем. Ты понял, да, что, к сожалению, Прямо вот к такому нашему большому сожалению Константин тебе сейчас говорит, нет. Спасибо, до свидания. Андрюха! Слушай, эх, мы тут болели за тебя, эх, мы тут восхищались тем, что ты сделал. Как тебе? Ну, мне очень понравилось свое выступление. Я не расстроился. Еще много конкурсов впереди, там, где я себя покажу.